Вот мое новое приобретение. Уже зимой один раз попробовал и сложил до лучших времен. Можно сказать, времена наступили. Обошлось мне это в 400 баксов. Правда, плюс две поездки в Берск и три поездки в таможню, чтобы там с документами было. Значит, хотел оранжевый, чтобы в глаза бросалось. Такую и получил. Навески Турни Шимано, ну, самые простые. Значит, здесь, конечно, опасность есть, что слишком близко к земле переключатель. Но если не цеплять, то и ничего. Начинаю раскладывать. Написано, что за 20 секунд можно разложить. Раз. Так, здесь фиксируем. И вот так. Так. И... Так. Так он попал. Так, и опять фиксация. Есть, кажется, все. Значит, вес 13 килограммов вместе с подставкой. И вот снизу еще есть подставка, чтобы он в собранном состоянии стоял. Да, пардон, не для меня. Значит, рассчитано на рост до 185 и вес до 120 килограммов. Я еще не дорос до Недовес Макс, до этого не веса. Вес. Да, недовес. Так, можно пониже. Опустить. А ты присядь примерь как лучше. Ну я сейчас на себе буду примеривать. Проблема с ногой. Нога не поднимается. но... Все, поехал. однако ездит, не скрипит, тормоза держат, вроде как, ну -ка, радиус поворота, ну, на табуретке можно развернуться, однако неплохо. Надо чуть повыше сиденья поставить. Ну все, можно выключать. Проба пера прошла.